Слава Иисусу Христу. Добрый ранок, друзья, Господь благий и Господь царюе. Бог нам подарил еще один славный день, и мы разом с вами можем прославить нашего Господа, можем молиться. Как вы знаете, это ранковая молитва, и у нас сегодня особенный день, особенные гости. Вот Билл замечательный Божий человек с далекой Америки оригинальный американец, не эмигрант, он американец, божий служитель, Джим Бивир, и рядом с ним замечательная наша сестра с Днепра, Валерия, я почти накажу, она благословение для Украины, не только для Днепра, не только для Харькова, для Украины, хорошая сестра, и верю, что вот вот эта короткая наша молитва будет благословение для всех нас. Более детально она расскажет о нашем друге, о нашем служителе, который приехал. И каждый раз, родные мои, я готов подчеркнуть. Вот я вот э, никогда, наверное, не пойму до конца этих американцев. Не могу понять их до конца. Многие с э, Украины больше... 7, 8 миллионов, там уже то, что не знает, там, давайте мы скажем, где-то около 10 миллионов уехало с Украины, потому что война, потому что на самом деле страшно находиться. Э, кто-то уехал ради детей, кто-то уехал, потому что планировал уехать, кто-то кто, -то, кто -то просто на самом деле страшно было и уехала а кто-то может не верить, что что-то будет в Украине, вот какие-то перемены. А эти американцы, они приезжают сюда, э, рискуя своей жизнью, и они служат народу Украины, они молятся за Украину. Э, на самом деле они могут погибнуть. Вот мы находимся сейчас в храме Церкви Святой Трицы. Э, за время войны по нашему храму было 6 прилетов. Пять попаданий. Вот мы находимся здесь в этом офисе, где кассетная мина попала. Вот разорвана была здесь все. Мы Уже крышу отремонтировали. По залу, где служение, также кассетная мина попала. Окон нету. Поменяли окна, сделали крышу. Буквально недавно, 1 вересня, опять был прилет. Возле нашего храма две ракеты, и оторвались светильники, потолок, крест упал. И правда, что мы не знаем, когда, какой может быть прилет. И наши друзья, вот святой человек, он приехал сюда для того, чтобы послужить нам, для того, чтобы помолиться о нас. И я верю, что у этих людей есть будущее от Господа, есть благословение от Господа. Кто-то говорит, что американцы, они там готовы приехать, когда все хорошо. Американцы готовы приехать тогда, когда украинцы уезжают когда украинцы, они бросают все, уезжают. Американцы приезжают сюда для того, чтобы служить нам. Они с первых дней войны молились о нас, приезжали много, финансово помогали. И мы вот благодарны Богу, что мы не одни. Мы не одни. Америка с нами, Европа с нами, хотится весь мир с нами, все цивилизованные страны мира с нами. Но самое важное, самое главное, с нами Бог. И оба Воскова Ви мене, Обов'язково буде перемога. Ми молимося і ми чекаємо на перемогу. І обов'язково у нас буде перемога. ми разом будемо святкувати перемогу. Господь благий. Господь царюе. Я хочу разум, чтобы мы молились перед Господом за нашу страну, за наших хлопцев, молились о перемоге от Господа, исцелении от Господа для нашей страны. Отец, мы радуемся перед тобой, мы благодарим за этот ранковый час. Мы благодарим, что мы можем быть разом. Мы благодарим, что ты чуешь наши молитвы. Мы благодарим, что перемога чекает на нас, бо ты с нами, ты нас не залишь, Мы дуже-дуже дячны тобі и вся слава, и вся хвала тобі, Боже мой. И с самого ранку, находясь вместе с моим братом, вместе с сестрой и с множества э, людей, которые с нами в эфире, мы обращаемся в молитве к тебе, принося нашу хвалу. Мы также просим о Благословение для Украины. Мы молимся за наших воинов, которые защищают нашу землю. Мы молимся о тех воинах, которые находятся в госпиталях. Да придет милость от Тебя и наша молитва, чтобы все вернулись домой. Наша молитва, чтобы закончилось это кровопролитие в Украине и наступил мир во всех городах, во всех селах нашей страны, чтобы ни один клочок земли он не достался врагу Господи. Там, где временно оккупированной территории, мы просим сверхъестественное вмешательство. На человеческом уровне, человеческом разум мы не можем понять, как это может произойти. Но одно знаем, что то, что для нас невозможно для тебя возможно и то что нам кажется что это нереально для тебя это реально потому что ты называешь несуществующие как существующие ты видишь господь все эти территории да придет господь твое вмешательство и слава твоя что мы разум святкували разум поклонялись тебе и разум могли говорить что господь на нашей стороне у нас не залышит. вся слава и хвала

because I love Ukraine and her people. Я хотів приїхати, тому що люблю народ України. Right. I wanted to grieve with those that grieve. Хотів би відчувати, переживати скорботу з тими, mm -hmm. хто проходить через to скорботу зараз. Молитися you. разом і за тих, хто потребує молитви. And to help in some small way to bear the burden that is so heavy on sweet heart. Дякую. Дякую. And um uh as we were sharing um on Sunday in this in the prayer meeting, um we serve a God who sees. He sees. На молитві в церкві в неділю говорили про про те, що Бог, Він той, хто бачить. Він знает ті сфери нашого життя, в яких ми відчуваємо себе безпорадними. He comes to us in our suffering. Він приходить в наше страждання. And he um, reaches out to us and he, he Ourselves, ourselves. So I hope that all of your viewers know that you are not alone. Ваши програми вони знають, що вони не самі померика and in my church and many other churches and other places in the world that are praying for Ukraine. Що прямо зараз є люди в Америці, які постійно моляться із моєї церкви, з інших церков із інших країн. Лорд то вмерсі е і моляться Богу щоб Бог приніс. мир в Украину, чтобы война вся when we are weak, he is strong. Когда мы слабки, то Бог Он Amen. When Amen. we when we feel like we are at the end, that's just his beginning. Когда мы чувствуем, что все для нас это конец, это только начало для него. It's a good thing so, yes. to be weak yes. in the sight of God. И тому, это хорошо, когда мы чувствуем себе, хотя слаб. He loves to help the weak. The, the strong don't feel like they need help. <laughs> so, so if we're weak, we're in a good place to be helped by God. Mm -hmm. you know. uh, so if we're weak, we're in in a cave together, Є таке місце з Писання, коли Давид зі своїм зброєю ношою з помічником mm -hmm. своїм ховалися десь під печері. Це був період, коли вся іудейська армія ховалася від Фелистебля в пустелі. And I think that God gave Jonathan a revelation. Because he says to his armor bearer, Let's go up. Because God is not constrained or held back. By the fact that we're many or few. Mm -hmm. So the battle wasn't determined on the basis of numbers. The battle was determined on what God was doing. And so they went up, they were careful.

то буде для нас це знаком, що Бог не хоче, щоб ми це робили, ми повернемося. але якщо вони та, нам ну, відпов... ми скажемо так, <laughs> вони нам дадуть іншу відповідь, we'll <laughs> значить, це буде знаком, <laughs> що Господь з нами. Отже, вони задали запитання філістимлянам, вони they відповіли up. так, and як їм стало зрозуміло, що Бог з ними. і хоча було всього два, Воина, скажі, um, you know, ten, far more than just their number. But then God did something that they didn't do. Те, що, що he, yes. he caused fear Написано, to fall upon the Philistines. Yeah. And yeah. they started running and fighting each other. Yes. І, і so, the battle really was the Lord's. So that's why I say. Добре, коли ми визнаємо, розуміємо, що ми є слабкі, ми не можемо mm -hmm. самі по собі um, unless, здобути перемогу. А якщо написано Господь не збереже місто, то даремно так. Тримає варту. А, ah, я хотел поблагодарить от, от Украины, от имени всех украинцев. Есть такая есть возможность. Наших друзей с Америки, весь народ Америки, то, что было с нами, в вашем лице мы кажем, дякуем, ему. Дякую ему вам. Дайте я пожму руку. Pузь Бог была Yes, I will. Yes. Yes. Gracious Father, yes. we turn our faces to you. Yes. Yes. You are the source of life and light. You, Lord, are the one who gives victory. Lord, I pray that for each individual who is watching, for each one, for their churches and their families, Lord, would you cause them to know that through Jesus, victory has been won. Over the greatest enemy of humanity. Дай їм знати, що завдяки Ісусові перемозі вже є в них перемога над найвеличезним величезним ворогом цього світу. Lord, it was, it was, was your your plan that your son should suffer. Це був твій план, щоб постраждав твій син. That we might be saved. Щоб нам здобути спасіння. He died. Він помер. And we We're given life. Lord, would you please come into each heart who hears these words? Give to them life. And Lord, we earnestly pray for this nation. Amen. That you would have mercy on this land. Lord, that you would cause war to cease.

These are the things that only you can do. And so we turn our faces to you, asking that you would help us in our weakness. And we ask it in the name of the one who became weak, so that we might become rich, rich in life. Его слабости. Мы молим его в имя Иисуса Христа. Аминь. Пастор, дякуємо вам. А друзья, я вот, когда пастор молился, знаете, о чем я вот, вот как-то я подумал, вот в Америке, все жители Америки говорят, Господи, благослови Америку. Сейчас, возможно, кто-то перестал это говорить, но в основании есть то, что люди говорят, Господи, благослови Америку. Я бы хотел, чтобы мы также всегда благословили Америку, но не забывали благословлять Украину. Поэтому. Благословляйте нашу землю, благословляйте жителей Украины, и благословение придет от Господа. И Святая Библия говорит, что благословение Господне обогащает и печали собою не приносит. Больше благословения на вашу жизнь, на ваши семьи, на ваш род и на нашу святую украинскую землю. И зараз мы можем поднять наши руки и скажем славную молитву, благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, та и нами Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.